Дорогой Владимир Владимирович, уже почти год, как вы продолжаете много говорить за Одессу, обзывая ее приличными словами и маня вытащенной из исторической могилы вывеской Новороссии. Так если вы сейчас хотите спросить у этого города за все, что происходит у нас в последнее время, то не спрашивайте. Бо в Одессе всегда найдется, что сказать. Тем более, что она никогда не говорит против ветра. Цель не скажет за всю Одессу, Внутри дворика из Молдаванки и весь рыбный ряд привоза просили передать. Вы уже много раз натерли нам мозоль своим портретом в вашем телевизоре, когда зовете Одессу вернуться в свой русский мир. Вы хотите сказать, что мы замерзли без вашего русского мира? Мы не только не замерзли, но даже не хотим кушать то э, которым вы кормите из телевизора свой народ. Одесса не хотела СНГ еще 23 года тому назад. Почему вы вдруг решили, что одесситы променяют теперь свои шансы поехать свободно в Израиль, Америку или вообще в первую попавшуюся Европу на счастье сидеть под санкциями и вместе нюхать процветающего Нижнего Тагила, блохоухающего Магнитогорска или прогрессирующего Саратова? Зачем одесситам идти в вашу новую совдепию? Вот давайте порассуждаем из даже интереса. Торговать вашим газом и нефтью мы пройдем мимо. Разве мы станем жить в пределах Садового кольца? Или вы нарежете нам участков на Рублевке? Будем купаться в роскоши, как герои российских сериалов? Чтобы мы так жили, как вы там у себя в Кремле сидите и врете. Что же вы можете тогда дать Одессе, чего у нас нет? Сделать из нас курорт? Так вы уже сделали вчера курорт из братского Сухуми. А сегодня делаете такой же из Крыма. Одесса не хочет курортом в вашу Новороссию, будь бо таки боится конкуренции. Сегодня со стороны Сухуми, завтра со стороны Крыма. Мы всегда рады за ваших к нам туристов. Но для этого совсем не нужно присылать нам бурятов и черносотенцев. От нашего климата у них могут выгореть на солнце все танки. И вообще, вся эта ваша идея за новый Советский Союз имеет такой запах, что бледный вид для нее звучит как комплимент. Вы у себя там устроили такой гвалт, что киевская хунта здесь заставляет нас говорить по-украински. Мы здесь как говорили по-одесски, так и будем. А если где-то в суде или на трибуне рады нас заставят давать клятвы на мове, то лучше мы в Украине будем по-украински говорить, чем в России по-русски молчать.